Вообще очень логично, что для того, чтобы найти своих, нужно перестать делать лишнее. Потому что тех людей, которые ты будешь находить, делая лишнее, интересно, какими они будут. Интересно, какими они будут. Очень здорово разрешить себе не проявляться, разрешить себе не творить, не создавать, ничего не делать. Наверное, в текущую эпоху интернетика, блогерства, самое сложное — это разрешить себе не проявляться, сдерживать себя, сдерживать свою реализацию до момента, пока она действительно не наступит. Ну, потому что люди, когда сразу стремятся выйти на свет, неокрепшие, их очень легко сломать без корневой системы. А по корням настоящее питание идет. Вот эта вот особенность человека. То, что уже на свету питается. Очень интересный момент. Получается, что вообще закладка роста, она идет в темноте. Всех алгоритмов того, как дальше оно все будет разворачиваться. Испытания там Петра какие-то для того, чтобы проявить то, что заложено. А когда ты просто пытаешься проявиться, вот ты пленку приносишь, у тебя там ничего не снято, никакой истории нету. Проявите мне пленку. Те проявляют 24 красивейших белых кадра. Вот ты проявился при нем. И у других тоже. Белая пленочка. Все такие светлые, хорошие, проявленные. Утютюнечки мои. Все в тартар. Все за своей памятью. Мысли даже не вынашиваются. Какие-то переживания не доходят до своей глубины. Ничего созреть не успевает. Соответственно, человек живет целями, задачами ближайших нескольких лет. Может быть, 5, может быть, 10 лет. Может быть, там на 20 лет планирует. А ведь по-хорошему, как минимум 200 лет, желательно 500. В идеале вообще 1000 лет. То есть это помыслы, выходящие за пределы текущей жизни. Но терпения не хватает. Хочется же уже быть реализованным. И все к этому толкает. Интернетики, окружение. Проявляйся. У этих уже 4 кабриолета. А у тебя до сих пор фляга свистит.
Слушай свист своей фляги. О чем свистит твоя фляга? Хор свистящих фляг. Любая великая идея требует жертвы. И вообще слово «жертва», оно же сейчас, в текущую эпоху, носит негативную коннотацию. О, жертва, жертвовать — это что-то старое. Ты вообще в жертве. Позиции жертвы. Позиции жертвы. Возьми ответственность за свою жизнь. Ты в позиции жертвы. Вспомни про себя, не жертвуй. А ведь жертва — это очень... Это обмен, в истинном значении слова, это обмен по максимальному курсу. То есть ты меняешь нечто, например, вот это самое простое, свой страх, на что-то более ценное. Например, на удачу. Например, на силу воли. Разве это не жертва? Если ты не жертвуешь, ты жертва. Было написано на обложке моей тетради, которую я когда-то сжег. Сжигание тетради, кстати, жертва новому знанию. Когда старые сны отсутствуют, иногда действительно нужно позволить им уйти. Нужно принять тот факт, что не все ростки выходят к свету. Некоторые остаются, так его и не увидев, остаются в земле. Хочется помянуть всех динозавров. Есть, кстати, очень интересный центр, ну или чакра в теле человека. Называется дино-чакра. Чакра связи с динозаврами. Находится в районе бровей. Вот эта дуга. Если образ представите, не неандерталуса, а среди знакомых, у кого эта чакра проявлена, у кого такой сильно выпирающий лоб от брови, это воля, это огромная тяга к жизни, это масштабность. Эти люди могут съесть спокойно килограмм плова. Вот эта дикость, которую дает живой огонь, которую дает
дикая природа, бегающие, орущие вокруг кабаны. Вообще дичь. Дикость. Не городской парк, а живая природа. Это то, что питает те области сознания, и тела в том числе, в котором это проявлено. Это то, что не может быть заменено ни на что. Можно объесться любых добавок и природозаменителей, заменителей дикости. Но сам контакт тела с этим веществом первобытного, первозданного духа, он незаменим. Как ветер шумит. Вот эти состояния озноба, когда ты разогреваешься, переворачиваешься в спальнике, когда сидишь у костра, носишь воду с родника, готовишь еду. Это напоминает о том образе жизни, которым раньше жили люди, и, соответственно, возбуждает внутри человека такую силу. Огонь, как мы знаем, это самая большая сила в мире. Все боги созданы родом. Забавно, но сейчас людей от рода отлучают в том числе через семьи. Это та сила, которая потом реализуется в творчестве. Я думаю, с технологиями не все так плохо. Не все плохо в плане того, что они показывают возможности самого человека, и можно учиться у самих себя, у интеллекта, социальных сетей, быть на связи. Почему бы не развить телепатию? И сейчас очень интересное время, когда в мире очень много психической энергии, последние десятилетия, называемая пси-энергия, энергия души, поднимается, сознание освобождается, поэтому там много психологов. С этим нужно что-то делать. Люди не справляются, но в один момент наступает такая точка перехода, когда человек сдает экзамен и научается с этой энергией обращаться, у него открываются его природные, глубинные, родовые способности. Их в индийской традиции называют ситхами, которые тоже могут эволюционировать. Вот уже открытие этих ситх,
оно дает человеку возможность исцеляться. Ну, то есть не идти в какую-то химию, во внешнее лечение. В тех случаях, когда человек сталкивается с хроничкой, это очень глубокая штука, где очень много темноты, скрыто, не проявлено. Можно смотреть центр, где находится эта болячка, откуда энергия высасывается. И дальше, вот с текущим напором всей энергии, которой раньше просто не было в таком доступе и в доступе у всех, можно эти блоки выбивать, освобождать свои центры, убирать вековые заразы. Все половые болезни, сердечные, пищеварительные, самые разные.